Всех приветствую. Надо было поменять клапан, предохранительный клапан, который с фазовращателей масла удерживает, ну и регулирует давление. Получается, вот так выглядит. Вот эту пластмасску, когда он в блоке стоит, надо расковырять и сюда вкрутить шпильку, ну или болт, так его назовем, где фокус. Вот. От генератора. Вот. Просто вкручиваешь до упорчика. То есть он там вот так стоял. Вот тут. В отверстии. Все. Я надевал вот такие клещи, зажимы. И монтажкой так упирал и выпрессовывал оттуда, покачивая, подергивая, и все, и он вышел. Получается, стоит он вот. Надо снимать генератор, и вот там он стоит. В отверстии есть пробка. Вот такая. Вот. И все, в принципе, обычный болт от генератора, которых там два. Спокойненько туда вкручивается до упорчика. Перед этим все выковырив из него с клапана и шарик, и пластмасску с пружинкой. Все вкручивается. Можно за эту шляпку пытаться. Но я надел зажимы, клещи, и в клещи упирался, чтобы площадь больше была. Все. Минут 5 туда-сюда и вышел. Отлично. Ну вот, все. Клапан заменен. От мотора тишина. При запуске никаких стуков. То есть раньше заводишь, она прям первые 2-3 секунды прям такое тарахчение было, как будто мотор стучит. И потом, когда прогретая, тоже такое ощущение, как будто мотор стучит. Сейчас двигатель просто шепчет вообще. Идеально. Отлично просто.